Мишура, снежинки и немного фантазии – все, что нужно, чтобы украсить подъезд. В преддверии праздника жители новостройки на Петухова объединились, чтобы оформить этажи в новогоднем стиле. До этого были просто там наклейки, мишура, такое не очень дорогое, так скажем. А нынче решили уже заморочиться и, естественно, подкупить. Все сделано руками жителей. Меня больше впечатляет камин, проработанный до мелочей. Автор попытался передать многие новогодние элементы. Например, часы со стрелками на без 5:12, сани Деда Мороза и, конечно же, подарки. Также внутри камина можно увидеть имитацию настоящего огня. Большинство, наверное, усилий потрачено не на сами украшения, а на ремонт. Решили все обновить, покрасить и так далее своими силами. Ремонт начался под конец ноября где-то примерно. Потом поняли, что уже декабрь, уже надо украшать. И все это заодно и сделали. Такие украшения здесь уже не первый год. Жители собираются сделать из этого традицию и даже отправить фото на конкурс «Самый лучший подъезд».